Дементьев. В мае 1945-го весть о победе разнеслась мгновенно. Среди улыбок, радости и слез оркестр Академии военной ее по шумным улицам пронес. И мы, мальчишки, ринулись за ними. Босое войско в одежонке драны. Была труба на солнце, словно ним, над головой седого оркестранта. Гремел по переулкам марш победный, и город от волнения обмирал. И даже Колька, озорник отпетый, в то утро никого не задирал. Мы шли по улицам, родным и бедным, как на вокзал, чтобы отцов встречать. И свет скользил по нашим лицам бледным, и чья-то громко зарыдала мать. А Колька, друг мой, радостный и робко, прохожего улыбался во весь рот, не зная, что на завтра похоронка, с войны минувшей на отца придет.